Привет всем! Вот мой второй личный дневник, в котором пойдет речь в этом видео. Веду я свой дневник всего лишь три дня. Вот такой вот он толщины. Сзади он выглядит так. Мой дневник это обыкновенная тетрадка на 96 листов. Мне очень нравятся эти цвета, которые изображены на дневники я решила завести эту тетрадку дневником а, вот так выглядит главная страница тут такой конвертик а в середине а, лежит карточка начало конец но доставать я ее не буду здесь желтые яркие стикеры тут нарисован знак стоп и а, написано предупреждение а, тут написано дэри и внизу имя моего дневника и имя моего дневника Виолета. Здесь идет обыкновенная ежедневная запись. А тут такая страница посвящена смурфикам. Здесь 8 наклеек смурфиков и такой оранжевый фон. Я просто испортила страницу и решила наклеить оранжевый фон, чтобы не вырывать эту страницу. И решила сделать вот такую страницу смурфиков с наклейкой. Тут страница про лучшую подругу. Я писала, что лучшие подруги вечно тебе помогут в таком-то, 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 что они такие-то, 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 ну и так далее. Здесь идет ежедневная запись. Вот это вчерашний день. Здесь наклейка кота из я его обожаю. Здесь я ела йогурт Здесь под йогурта такая штука. Тут у меня открываешь и лаки, но я вам их показывать не буду. Тут 4 наклейки от лака. Тут идет наклейка Маши. А вот это такая типа пружин. Ну, что-то наподобие пружинки. Вот так вот она вытягивается. Из этого можно сделать вот так вот половинку игрушки. Можно вот так вот просто вытягивать. Это прикольная штучка. А дальше тут идет рамочка из блестящих цветочков. А тут такой вот подарочек нарисован. И открываешь. И а, тут... Вот сейчас. Открываешь. Тут вот такая сумочка нарисована. И аромат моих любимых духов. Опять ежедневная запись. Эту страницу я решила как бы тут ничего не писать, а просто сделать ее так. Все попало сюда писать, клеить. И э, я сюда наклеила оранжевый фон и наклеила наклейку спать э, лака. Фирма Ноготок. Э, здесь у меня чек из магазина. Э, тут я делала фрутелло и три пантика оставила. Потом здесь опять такая бирюзовая пружинка. Тоже можно сделать игрушку, половинку игрушки, вот так вот. Чик. А, и вот такой вот у меня необыкновенный кармашек. И в нем мои любимые конфеты и бешеная пчёлка. Вот такие вот они. А, дальше... Идет страница рисунков, то есть когда мне нечего делать и мне скучно, я рисую сюда, что мне первое придет в голову. Тут у меня нарисованы очки, эм, флаг Великобритании и мороженка. Э, здесь идет э, ежедневная дневниковая запись. А тут наклейки из университета монстров. Я купила новые наклейки, пять штучек университет монстров, и решила э, вот наклеить их сюда. Потом тут у меня э, рецепты, три рецепта. Идет запись, и тут тоже наклейка из университета монстров. И сегодняшней записи пока что нет. Всем большое спасибо за просмотр. Я надеюсь вам понравилось. Когда э, я доведу дневник до середины, сниму вам опять о нем видео. Пока!